Леонид Филатов. Разноцветная Москва. У окна стою я, как у холста. Ах, какая за окном красота! Будто кто-то перепутал цвета, и дзержинку, и манеж. Над Москвой встает зеленый восход. По мосту идет оранжевый кот. И лоточник у метро продает апельсины цвета беж. Вот троллейбуса мерцает окно, пассажиры, как цветное кино. Мне, товарищи, ужасно смешно наблюдать в окошко мир. Этот негр из далекой страны так стесняется своей белизны, и рубают рядом с ним пацаны фиолетовый пломбир. И качает головой постовой, он сегодня огорошен Москвой. Ни черта он не поймет, сам не свой, словно рыба на мели. Я по улице бегу хохочу, мне любые чудеса по плечу. Фонари свисают, ешь не хочу, как бананы в Сомали. У окна стою я, как у холста. Ах, какая за окном красота! Будто кто-то перепутал цвета, и дзержинку, и манеж. Над Москвой встает зеленый восход, по мосту идет оранжевый кот, и лоточник у метро продает апельсины цвета беж. 1988 год.